Приветствую, Харьков! Ребята, хочу обратиться больше не к вам, а больше к людям, которые стоят за нашим периметром: граждане, милиционеры, провокаторы, шамовные партии регионов. Мы за вас боремся. Мы против безответственной власти. Мы против власти любой оппозиция, привладные партии, они теперь все будут бояться вот таких Майданов. Такие Майданы будут всегда собираться, если власть будет нарушать наши законы. Законы, прописанные в Конституции. Они пугают нас, что остановятся заводы. В Бердянске из 15 заводов осталось два. Чем они нас пугают? Тем, что остановится мотор СИЧ в Харькове то это полный бред. Это один завод, который вырабатывает э, эти двигатели, только он. Если бы Россия где-то могла их купить, она бы с радостью это сделала давно. И мне сказал бывший министр в те годы в начале, в развали, когда СССР развалились, первое, что сделала Россия, это построила пять сахарных заводов в России для того, чтобы нас с вами не кормить, понимаете? Сейчас строятся заводы, которые будут выпускать. Наша задача с вами ТТТ. -а общайтесь с соседями, пытайтесь их переубеждать, потому что люди просто находятся в информационной блокаде. Они думают, что мы там за украинский язык, против России, против Европы. Пока нас с вами ссорят, у нас украли страну. Вот в чем проблема. Они живут за наши деньги. Я лично налогоплательщик, плачу налоги. Я хочу знать, куда идут эти налоги. Хочу контролировать, хочу в этом участвовать. Потому что я знаю, что мне надо тротуар постелить, а не купить мэру новую машину за миллион гривен. Это я знаю. И я хочу воздействовать на это. Я хочу, чтобы было справедливо. Мы работаем, платим налоги и знаем, куда они тратят. Мы за повидальную владу. Все, мы хотим иметь рычаги воздействия. Обещал, пришел, мы затягало, проголосовали, обманул, сняли, наказали. Проводится тендер, например. Знаем, что там везде полуторные цены. Нужно, для, мы для оппозиции приготовим законопроект, который внесет в парламент и покажет, кто есть кто. Если вдруг проводится тендер и обнаруживается, что там... Выше цена, чем есть, то чиновник, который подписал со своего кармана, пусть вернет тройную разницу в бюджет. Правильно. Все.